Всем привет! Сегодня я буду разыгрывать... Аэропорты, вокзалы, клубы и залы нас ждут. Мы открываем сознание, тайна поднятых рук вверх. И сегодня я буду разыгрывать свою сестру. Розыгрыш называется «Моя сестра храпит». Давай! Мы черлидеры, ура! Мы черлидеры, ура, ура, ура! Ура! Все, я хочу на ковре спать, там нет. Сейчас я буду делать вид, что она храпит. Уходим. Не хочу храпеть. Не хочу храпеть. Кирилл. Что? Я не хочу храпеть, я храплю.